Здравствуйте, мои дорогие ученики! Давайте с вами сейчас пройдем урок букваря. Не хотели, но терпели, малышня и ребятня, Айболиту вместо «здрасте» говорили букву «А». Значит, сегодня мы с вами познакомимся с новой буквой. И это буква первая в алфавите. Буква А. Я знаю, что многие из вас знакомы с этой буквой. Мы знаем с вами, что буква А у нас похожа на ракету, на домик, на лестницу-стремянку, на башню, на птицу, которая начинается с этой буквы. Как эта птица называется? На аиста, на крышу дома, на ножки, на человечка с ножками. А также мы можем смастерить с тобой букву А с помощью двух палочек и веревочки. Значит, буква А дает нам звук А. Это звук у нас гласный или согласный? Ты знаешь, что гласные звуки мы можем с тобой пропеть, протянуть. Сможем ли мы с тобой пропеть, протянуть звук А? Конечно, сможем. Это у нас гласный звук. А гласные звуки мы будем с тобой отмечать красным цветом. Если звук А у нас гласный, то все гласные звуки, они могут быть ударными и безударными. То есть ударение молоточек, который мы с тобой уже проходили, мы можем ставить на эту буковку. В красном квадратике живет у нас буква А, гласный звук. Астра, азбука, айва начинаются на А и кончаются на А. Астра, азбука, айва. Попробуй прочитай, пожалуйста, слоги. Соедини их с буквой А. Молодец, я думаю, ты с легкостью смог прочитать эти слоги. А начало алфавита, тем она и знаменита, а узнать ее легко, ноги ставят широко. Посмотри, пожалуйста, на экран. Как пишется у нас маленькая строчная буква А. Вначале мы рисуем с тобой кружочек, а затем к этому кружочку мы добавляем с тобой крючок. И получаем с тобой букву А, маленькую строчную букву А. Сейчас твоя задача будет прописать эту буковку, но ты должен остановить видео и прописать. А затем ты подключишь и продолжишь просмотр данного видео. Мы вместе с тобой сделаем звуковой анализ слова. Ставь на паузу. Окей, я думаю, ты легко справился с прописью буквы А. И у тебя неплохо получилось, ты молодец. А теперь давай с тобой выполним звуковой анализ слова. Посмотри на картинку, что это за слово? Слово «ваза». Ты должен будешь сейчас квадратики закрасить соответственно звукам данного слова. Это слово у нас «ваза». Первый звук в этом слове буква и звук «в». «В» у нас гласный или согласный звук? Конечно же, «в» мы с тобой протянуть и пропеть не сможем. Нам
мешают наши зубки. А если ты их протянешь, этот звук, то он превратится у тебя в буковку звук в, да? Поэтому протянуть, пропеть этот звук невозможно. Это звук в, согласный звук. А теперь прислушайся, твердый или мягкий звук? Твердое согласное или мягкое согласное звук в этом слове? Конечно же, твердый. Твердую согласную мы обозначаем синим цветом. После буковки В у тебя далее идет буква ва. А эта буква у нас гласная. Обозначаем красным. Далее идет звук з, за, з. Подумай, каким цветом ты раскрасишь этот звук? З. Конечно же, синим. И последний звук у тебя звук красный. Следующая картинка у тебя шары. Давай с тобой выполним звуковой анализ слова. Первый звук – это ш. Подумай, каким цветом ты закрасишь данный звук? Ша. Конечно же, это согласные, твердое согласное. Звук это у нас гласный звук. Далее идет звук р. Этот звук согласный, твердое согласное. И последний. Шары. Звук. Сможешь ли ты протянуть, пропеть данный звук? Конечно, мы можем пропеть этот звук. Значит, этот звук гласный. Мы с тобой будем обозначать его красным цветом. Вот такими цветами ты должен будешь разукрасить данную схему. Выполним с тобой еще одно задание. Этот цветок у нас называется мак. Первый звук м. Каким цветом ты закрасишь? Конечно же, синим. Это твердое согласное. Ма. Далее после звука м идет звук а. Звук А у нас гласный звук. Мы закрасим красным. И последнее. К. Звук К у нас согласный твердый звук. Я думаю, ты справился очень даже неплохо. Следующая картинка. Это у нас бант. Посмотри, пожалуйста. Внизу схемы у тебя нарисованы точки и черточка. Подумай, какая буква у тебя должна быть вместо этой черточки? У тебя там должна написана быть буква А. Выполняем сейчас с тобой звуковой анализ первой буквы. Буква Б. Бант. Ба. Звук согласный твердый. Следующая буква А. Это у нас гласный звук. Все гласные звуки запомним, мы красим красным цветом. Дальше идет звук Н. Тянется ли, поется ли этот звук? Н. Нет, не тянется и не пропоется этот звук. Если ты его протянешь, она превратится в звук а от звука Н ничего у нас не остается. Значит, звук Н у нас согласный, он не тянется. И мы его отмечаем синим цветом, так как он у нас звучит твердо. Твердое согласное. Последний звук Т. Согласная буква. Согласный твердый звук Т. Красим синим цветом. И не забудь вместо черточки написать буковку А. Следующее слово это у нас
Арбуз. Вместо черточки напиши буковку А. Арбуз. Первый звук А. Гласная. Второй звук Р. Р. Согласная. Третий звук Б. Б. Согласная твердая. Четвертый звук У. Мы закрасим его красным, потому что это гласный звук. И последний звук З. З. Это у нас твердое согласное. Мы закрасим его синим. Сегодня мы с тобой закрасили только твердые согласные и гласные звуки. Пока еще у нас не повстречались мягкие согласные, которые мы красим зеленым цветом. Вот так у тебя должно получиться. Можешь остановить видео и проверить, так ли у тебя закрашено, так ли у тебя выполнены задания. Посмотри, пожалуйста, это твой товарищ. Его зовут Мухамеджан. Сколько букв А в его имени имеется? Это твой товарищ, его зовут Хамза. Сколько буквы А в его имени имеется? Это Раяна, твоя одноклассница. Подумай, пожалуйста, сколько в ее имени буквы А? А стрелкой я показала. Назови, пожалуйста, его имя. Это твой одноклассник Сабыржан. Сколько буквы А имеется в его имени? Молодец. Мы видим, что очень много и очень часто мы можем повстречать букву А в именах людей. А теперь посмотри, пожалуйста, как пишется у нас заглавная и строчная буква А. Посмотри, как мы будем писать с тобой заглавную букву А. Мы начинаем с тобой снизу вверх. Рисуем одну ножку, вторую ножку. И далее проводим посерединке ровную палочку. Для чего нам нужны заглавные буквы? Для того, чтобы написать слово, имя Аделина. А мы будем с тобой писать имена с большой буквы. И для этого мы должны с тобой научиться красиво и правильно писать заглавную букву А. Это у нас Алинур. И для того, чтобы написать его имя, ты должен научиться также писать заглавную букву А, потому что все имена людей мы пишем с большой заглавной буквы. Это у нас Акжигит. Мы также будем с тобой начинать это имя с заглавной буквы А. Кто же это? Как ее зовут? Это Айлин. Начинается имя с буквы А. Это у нас забавная Арнелла. Мы пишем с большой заглавной буквы А. Аслан. Пишем с заглавной буквы А. Алихан. Асель. Все эти имена мы будем начинать с тобой писать с заглавной буквы А. А это твой одноклассник, в имени которого нету буквы А. Он у нас единственный в классе.
Его зовут Зейн. В его имени нету сегодняшней нашей изученной буквы А. Твое домашнее задание прописать сейчас заглавную букву А и выполнить следующее задание. В красном прямоугольнике напиши, пожалуйста, букву а в синем прямоугольнике нарисуй любой предмет, название которого начинается с этой буквы. Например, ты можешь нарисовать цветок астру, птицу аиста, арбуз, азбуку, алфавит и так далее. Я думаю, сегодняшний урок для тебя был очень интересным. Выполняйте обязательно свое домашнее задание и отправляйте фотоотчет.